привет, меня зовут Стася, я студентка Британской высшей школы дизайна на последнем курсе дизайна одежды. Благодаря тому, что я кручусь в сфере искусства и переживаю за экологию, мне посчастливилось весной этого года поучаствовать в паблик-токе от поколения Zero, который Ася Мицкевич организовывает, на котором я рассказывала про экологическое образование в сфере моды и искусства, вместе с несколькими классными спикерами, которых я всех оставлю внизу в описании, если вам интересно, обязательно посмотрите. После этого запустилась такая цепочка событий, и меня еще дважды приглашали быть спикером. Второе мое выступление было буквально месяц назад для Sane Fashion. Я рассказывала про свой опыт дизайна одежды вместе с разными спикерами, на фоне которых я оказалась самым неопытным человеком, потому что там люди, у кого свой бренд давным-давно существует, девушка, которая создала бренд купальников из переработанного пластика, и она рассказывала про проблемы с подобным бизнесом на территории России. И самый недавний был буквально несколько дней назад. Я участвовала в токе при поддержке Департамента природопользования Москвы и рассказывала про то, как можно достичь более экологичного гардероба. И решила, что сегодня продолжу эту тему и на своем канале тоже расскажу, как достичь более экологичного гардероба на примере того, что ношу сама. Сегодня вы увидите примерно 5-7 дней того, что я ношу в университет, и я буду рассказывать о том, откуда все эти вещи я получила, откуда сейчас по большей части появляются вещи новые в моем гардеробе, и дам вам несколько практических удобных советов, как, может быть, вы сможете тоже потихоньку начинать приходить к более экологичному гардеробу, так как я сама тоже не пришла к нему за 5 секунд, и он у меня не экологичный полностью, то есть он потихоньку становится все лучше и лучше, и надеюсь продолжать вот это движение вверх к более хорошему и положительному гардеробу. Так что присоединяйтесь, смотрите, и надеюсь, вам это пригодится. Еще летом, когда я была дома в Эстонии, я зашла в 2 классных секонд-хенда и купила там 5 вещей, которые мне вместе обошлись буквально 35 евро. Приобрела в итоге 2 классных хлопковых мужских рубашки, платье, мужские голубые джинсы и плессированную юбку. В этой голубой рубашке я бы хотела поменять пуговицы на манжетах, чуть-чуть их перешить, потому что я люблю, когда манжеты очень плотно сидят на запястье. Они, естественно, бы с меня просто спадали. Вдобавок, рукав будет немножечко объемнее казаться. Из-за того, что джинсы мужские, они мне немного велики, и я знала, что мне придется туда делать новые выточки. Но из-за того, что они мне большие, размера максимум на 2, эти выточки получилось сделать более-менее аккуратными. Как можно понять, что джинсы мужские? Обычно молния будет на другую сторону, и карманы будут очень глубокие. На женских джинсах почему-то глубоких карманов не делают, а тут как раз они гигантские, что для меня немножко непривычно. Плюс мне очень понравилось, что они объемные, они широкие, не скини джинсы. Никогда раньше не носила, когда померила, мне очень понравилось. Один из моих любимых предметов одежды сейчас в гардеробе — это плессированная юбка, но она красная, как на пиджаке в начале этого видео. И я нашла похожую, только другой расцветки и немножечко более длинную. Вначале я не знала, захочу ее подрезать или нет, но потом перемерила еще раз и поняла, что все-таки буду укорачивать. Плюс она немножко мне большая, так что, опять же, выточки мне пришлось бы добавить или пуговицы перешить. Пытаюсь разнообразить свой гардероб из-за того, что люблю яркие цвета на волосах и в макияже, мне не хочется ничего серого носить. Так что это платье, которое из тянущегося хлопка, я хотела перешить, чтобы оно сидело мне на талии чуть лучше, чтобы пройма не сидела странно, на груди сидела нормально. В общем, много нужно было с ним переделать. В идеале тянущиеся материалы, конечно, прямострочной машинкой не стоит шить, потому что когда материал тянется, а нитки ваши не тянутся, то, естественно, вероятность того, что все порвется, достаточно велика. А вот и вторая прекрасная яркая рубашка, стоила всего 4,90, тоже 100% хлопок. Это мужская, она огромная, и опять же, единственное, что я хотела на ней поменять, это перешить манжеты. Даже в секондах возможно найти вещи, которые на вас сидят изначально идеально. Я люблю оверсайз вещи, я люблю мужские, я люблю яркие цвета, и, как правило, я выбираю вещи по цвету или принту. А это означает, что на то, как оно сидит на мне, я особо не обращаю внимания, потому что я знаю, что всегда могу перешить. Чтобы ушить, я мерила вещь вывернутую наизнанку, отмечала пинами, отмечала булавками, где примерно я хочу ушивать, и проезжала. Перемерила еще раз, поняла, что недостаточно ушила еще раз. Так что если вы делаете подобным методом, советую не торопиться и не обрезать вещь. Обязательно ее сначала померить и посмотреть, насколько вам нравится, как она сидит. Несколько кадров я еще в сентябре здесь снимала, так что я на улице в одном лишь свитере и платье, но я, в общем, люблю это платье носить с несколькими вещами, со свитером снизу, или с рубашкой, или хоть с футболкой снизу, то есть оно достаточно разнообразное, и мне очень нравится элемент наслоения одежды. Его же я надела в наш первый день последнего года, и вот с девчонками мы здесь немножко бесимся. Под этим платьем вы, кстати, тоже видите рубашку, которой я перешила манжеты.
Теперь после того, как я его перешила, я просто обожаю это платье, потому что такое яркое, красивое пятно. Я его надевала несколько раз, и в сегодняшнем видео вы его тоже трижды увидите. Здесь почти ничего не поменялось, только другая рубашка, и теперь появился пояс. Рубашку эту я забрала у молодого человека, так что она тоже у меня second-hand. И бы по-хорошему тоже пуговицы на манжетах перешить, чтобы оно сидело на запястье получше, потому что он ее больше не носит. Изначально, помимо выточек, я у джинсов хотела убрать эту здоровенную черную кожаную деталь сзади, потому что я люблю, когда нету отличительных каких-то элементов бренда на вещах, поэтому я ее отпорола, а затем добавила выточки, уходящие в карман. Тут я перешила пуговки на манжетах оранжевой рубашки и тоже начала носить вместе с джинсами, в которые я вставила белый пояс от рубашки, которую мама молодого человека давным-давно отдала. Это портфель, с которым я ходила в первый класс в школе. Потом у него порвалась молния, и мы как-то никак не могли его починить. Теперь ношу розовый прекрасный найковский портфель, которому уже больше 14 лет, что просто супер мило, на мой взгляд. Здесь вы снова видите эту оранжевую рубашку, заправленную в уже перешитую юбку. Я ее немножко укоротила и перешила пуговицу на талии, потому что мне сильно ушивать ее не нужно было, но она теперь сидит на талии как должна. Я опять была в этой голубой рубашке, у которой я перешила манжет, добавила бежевый пояс, и, если не ошибаюсь, была в черных леггинсах и белых кроссовках. Леггинсы мне знакомая когда-то отдала, бежевый пояс у меня second-hand. Летом купила белые кроссовки, которые самая моя недавняя покупка. Снова это прекрасная оранжевая рубашка и синяя майка, одна из немногих масс-маркетовых вещей, которые у меня в гардеробе все еще осталась. Она заровская, ей где-то 5-6 лет. Наверное, ношу, так что даже если у вас есть масс-маркетовая вещь, последнее, что вы хотите, это их выкидывать. Если она у вас есть и вы ее любите, носите. Чем дольше она у вас проживет, тем лучше. И мои самые-самые любимые белые льняные шорты-юбка. Я их просто обожаю, ношу практически со всеми вещами, и на удивление сегодня не все аутфиты были с этими шортами, а только 2. Этот пиджак и юбка, о которой я говорила, достались мне от моей мамы. Им больше лет, чем мне самой, потому что ей его сшили, пока она была мною беременна. Подобный костюм из Москвы в Эстонию привезли, ей сшили, с тех пор она его носила какое-то время, и потом я выросла и начала его носить сама, и теперь это одна из моих любимейших вещей. И последний аутфит на сегодня, начну снизу вверх. Опять же, эти белые кроссовки термобелье, которые я ношу как леггинсы, около 10 лет, и ношу его обычно в горы, или когда холодно, там под джинсы и так далее. Вверху белые шорты, которые мне достались от мамы молодого человека, затем белая боди, которая здесь особо не видно, но тоже отдала мама молодого человека, и оранжевая моя прекрасная рубашка. Также мое розовое теплое зимнее пальто, которое я ношу как в 3 градуса, так и в минус 30, потому что оно очень качественное и красивое, яркое, теплое, все, что я могла бы просить от зимнего пальто. И теперь расскажу о том же самом, что у меня было в презентации. На мой взгляд, первое и самое главное, что необходимо сделать, это следить за 6 факторами каждый раз, когда вы выбираете одежду. Первый из которых — это состав. Самое лучшее, что вы можете сделать, это брать натуральные материалы. Их производство, как правило, более экологичное, и с телом они себя ведут лучше. Например, полиэстер, он сделан из вторичных продуктов нефтепроизводства и выделяет вещества под названием мономеры. Они, в свою очередь, способны проникать в организм через кожу и негативно воздействовать на нее, так что если возможно избежать синтетических материалов, то это стоит сделать. Следующее, на что стоит обратить внимание, это на качество. Даже в дешевых магазинах можно найти вещи, которые сшиты достаточно хорошо, так что, когда вы смотрите вещь, которая вас заинтересовала, посмотрите на то, как она сшита изнутри. Выверните ее, дергайте немножечко швы, если они не разрываются, то это хорошо. Если на вашем свитере уже есть катышки, когда вы собираетесь его покупать, значит, вероятность того, что он будет в катышках буквально через 2-3 носки, достаточно велика, так что стоит избежать этой мороки. Да и тот факт, что сама вещь уже не идеальна в магазине, означает, что долго она вам не прослужит, так что качество здесь огромную роль играет. Следующий фактор — это необходимость. Как и с продуктовым магазином, когда зашел за сметанкой, а вышел совсем кроме сметанки, и с одеждой бывает. Так что, если вы идете в магазин с какой-то конкретной целью, желательно этой цели и придерживаться. Очень часто внимание рассеивается, и особенно в масс-маркетовых магазинах легко прийти за одним платьем, а выйти с разными вещами, потому что все дешево. В идеале стоит избегать масс-маркетовых магазинов, так как там и качество, и состав хуже. Так что один из первых шагов, которые стоит сделать на пути к более экологичному гардеробу, это начать избегать масс-маркета. Следующий шаг — это забота. Чем лучше вы будете заботиться о своей одежде, тем дольше она вам проживет. Собственно, это логично. Стирайте правильно, следите за бирками, старайтесь следовать указаниям, которые изначально показаны на одежде. Очень часто одежда, которая куплена в Zara или
каком-нибудь, не знаю, Monkey, подразумевает то, что вы ее постираете где-то 8-10 раз, и она уже готова к тому, что испортится достаточно быстро, чтобы вы заново пошли и купили что-то новое, так как масс-маркет — это чисто бизнес. И опять же, лучше берите качественные, хорошие вещи и заботьтесь, стирайте на деликатном режиме, если вещь требует деликатного режима. Если вещь не требует ничего деликатного, какие-нибудь хлопковые джинсы, то и не стоит их стирать на какой-то супер долгой стирке, так как в таком случае вы потратите огромное количество воды, так как стирка долгая. Предпоследний фактор — это повтор. Здесь ничего нового для российского потребителя нету, так как, мне кажется, в России нету культуры вот этой паники: о боже мой, меня уже в этом видели, выходить теперь нельзя. В этом плане можно взять пример у представителей капсульного гардероба. У них, как правило, несколько вещей, которые между собой прекрасно сочетаются, так что если инвестировать в определенные новые предметы одежды, то можно как раз-таки найти несколько таких statement pieces, вокруг которых ваш гардероб будет танцевать. К примеру, у меня в шкафу таким является мой клетчатый красно-синий пиджак, который я просто обожаю, и я регулярно ношу с разными вещами под ним, то есть там и рубашки, и футболки, и свитера, юбки, шорты, джинсы, все что угодно. Так что здорово вам найти какие-нибудь определенные несколько вещей, которые вы будете любить до безумия, и вокруг них как раз-таки формировать свой гардероб в будущем. И повторять, носить их бесконечно, собственно, как и в этом видео. Вы видели несколько подобных вещей, в которые я влюбилась в последнее время и ношу постоянно. Последний фактор, который, подчеркиваю, последний, это переработка. Я знаю, что сейчас об этом говорят достаточно много, и что вещи носить на переработку — это хорошо, и это правда, но это последний шаг. Нужно стараться сделать все, что угодно, все вышеперечисленное, прежде чем вещь попадет на переработку, потому что энергии затрачивается много, ресурсов затрачивается достаточно человеческих, и это достаточно затратный процесс по деньгам. К примеру, в Москве я недавно была на паблик-токе от Saint Fashion с девушкой, которая является организатором Charity Shop, и они принимают вещи на переработку, также принимая вещи на перепродажу. И единственное, что держит их на плаву, это люксовый сегмент. Некоторые знаменитости поддерживают эту акцию и сдают свои старые вещи, которые достаточно хорошие, дорогие и качественные, и помогают удержаться на плаву Charity Shop, потому что они продают их за достаточно высокую цену, и это помогает им окупить сырье, которое они сдают на переработку. Всю одежду, которую им сдают, они относят потом на фабрике, не окупается совершенно. Так что окупается этот процесс в мечтах только в России на данный момент. Будем надеяться, что эта ситуация изменится, но чтобы вы понимали, переработка — это самый-самый крайний вариант. И начнем о 3 шагах, как прийти к более экологичному гардеробу, помимо вот этих 6 факторов, которые я только что сказала. Первый — это личный стиль. Было бы неплохо для начала сформировать себе в голове понимание вашего собственного стиля. Какая у вас цветовая палитра, это очень важно определить. Что вы ищете в гардеробе, какие вещи вам нравятся, комфортные или с определенным силуэтом, или которые вызывают ощущение дисциплины. К примеру, я и несколько моих одногруппниц когда-то обсуждали тот факт, что нам нравятся вещи, которые очень плотно сидят на талии, что полностью расходится с мнением другой одногруппницы, которая любит вещи очень удобные, там свитера, какие-нибудь вязаные брюки и так далее. Определите, что вам нравится, что в вещах вас заставляет их любить больше всего, а если эти 3 пункта не очень помогают, то есть небольшое решение, что может помочь вам определить свой личный стиль. Первое — посмотреть ДНК гардероба. Какие у вас сейчас любимые вещи в шкафу и за что вы их любите. То есть можно вытащить свой гардероб, положить на кровать все ваши любимые вещи и посмотреть. Может быть, это все свитера, и тогда вы поймете, что вы любите свою одежду за комфорт, или это определенный цвет, или определенный принт, или определенный дизайнер или бренд, что вам нравится. Так что можете посмотреть и сделать такой маленький анализ своего гардероба. И второе — это сделать себе мудборд. Его не обязательно печатать, как олдскульно, знаете, на стену пинить и так далее. Можно просто в Пинтересте себе накачать фоток в определенную папку или в телефоне сохранить. Это помогает тем, что если вы сохраняете определенное количество фотографий, вы зайдете на доску, я говорю сейчас про Pinterest, то там увидите определенное повторение. Возможно, это какая-то определенная ткань, возможно, там шелковые какие-то вещи вас интересуют, хотя сейчас вы носите что-то другое. Неплохо определить, что вам нравится в будущем, и к этой цели можете стремиться впоследствии. Следующий пункт — это лишний стиль. Первое, что стоит сделать, это избавиться от очевидно ненужных вещей, то есть вещи, которые вам не по размеру или совершенно не носите, если вы действительно не связаны с ними никаким эмоциональным фоном и так далее. То есть если вещь вам абсолютно не нравится, избавиться, опять же, я здесь подчеркиваю, это не на переработку сдать. Если вещь все еще хорошая, передать там знакомым, друзьям или еще кому-нибудь, перепродать, если она вообще в хорошем состоянии, но попытаться избежать переработки всеми возможными способами.
мои. Второе — это посмотреть на сантименты. То есть, если у вас есть сентиментальные какие-то вещи, с которыми у вас эмоциональная связь, может, эта вещь принадлежала кому-то другому, или это ваше свадебное платье, которое вы хотите дочке передать в будущем. Все, что вы не носите, но любите, можете убрать с поля зрения. Часто гардероб наполовину заполнен вещами, которые вам не нравятся уже, и они отвлекают от выбора. И начинается вот это: ой, у меня куча одежды, но мне нечего надеть. Так что можно спрятать их куда-нибудь, чтобы они не мешали глазам. К примеру, я знаю, что на данный момент моей жизни вот у меня красно-синие волосы, и мне нравятся красный, синий, белый цвета. Все такое серенькое или зеленоватое я спрятала, потому что на данный момент жизни мне оно не нравится. Но избавляться от них сейчас, чтобы потом через пару лет опять их захотеть и покупать что-то похожее, очень не экологично. Так что не выбрасывайте, просто спрячьте. Если есть пару вещей, которые вы вроде бы не любите, но не хотите пока выбрасывать, спрячьте их на пару месяцев и посмотрите, если за это время вы ни разу не захотите их надеть, то это неплохой знак, что от этой вещи в принципе можно избавиться. И третий пункт — это способ избавления от этих вещей. Можно устроить clothing swap с друзьями или коллегами. Это могу рассказать на примере нашей коллаборации с H&M, о чем я говорю, по-моему, в каждом видео, но если вам интереснее поподробнее посмотреть, у меня есть целое видео об этой коллаборации, я его оставлю в описании внизу. После этой коллаборации у нас осталось огромное количество H&M-овских вещей, которые, естественно, выбрасывать мы не хотели, да и уносить в коробке H&M на переработку тоже было бы крайне не экологично. Так что в университете в Британке мы устроили гаражную распродажу, все было абсолютно бесплатно, и студенты разобрали все буквально за полчаса, хотя вещей там было просто туча. Подобные практики люди устраивают и на работе, и с друзьями дома. Clothing swap — это, по сути, просто каждый приносит свои вещи, которые ему больше не нужны, и вы просто меняетесь. Найдется человек, кому нравится ваша одежда, так что clothing swap — это хорошая идея. Всегда неплохо отнести вещи в детский дом или в second-hand, вы помогаете в итоге детям, у которых нету такой возможности, как у вас. Second-hand тоже вещи принимают. Я, например, ходила сдавать в России в чемодан, и с удовольствием примут ваши вещи, и иногда могут даже дать купон на будущие покупки. Если вдруг вы из Эстонии, то УСКАС и Тускескус принимает. И если дело дойдет до будущих покупок, и вы захотите покупать что-то новые вещи, пополнять свой гардероб, стараясь его сформировать как можно более экологичным образом, то старайтесь первым делом искать в секонд-хендах или у друзей, у знакомых, у родителей, возможно. А если хотите купить что-то совершенно новое, то старайтесь, может быть, у экологичных, у эко-направленных дизайнеров посмотреть, прежде чем искать новые какие-то вещи. Следующим слайдом хочу вам показать несколько дизайнеров, с которыми мы вместе были спикерами на всех этих ивентах, о которых я говорила, так что можете о них посмотреть. Все очень интересные, все очень классные. Естественно, себя туда чуть-чуть пихнула, секретик, где не пиариться, кроме как на своем YouTube-канале. Каждый год студенты под предпоследнего курса дизайна одежды делают коллаборационный проект с индустрией. И в прошлом году мы делали коллаборацию с H&M и должны были переработать их вещи. Об этом я рассказывала более детально в прошлом видео и в видео проекта самого, которое я снимала и документировала весь процесс, так что обязательно посмотрите описание, там будет все это, если хотите посмотреть. Но благодаря вот этому маленькому проекту я смогла поучаствовать уже в нескольких паблик-токах. Что у Айси на поколении Zero я показывала проект, что на Saint Fashion, что на вот этом токе с департаментом природопользования Москвы, что, в общем, просто восхитительно, потому что этот маленький проект породил уже такое количество моих участий и открыл мне дорогу в разные сферы и погрузил меня еще глубже в экологию, что, мне кажется, безумно важно, а я погружаю остальных, как мне хочется в это верить. Маленький проект вот такое влияние имеет, несмотря на то, что это влияние не глобальное, но хоть какое. Мне кажется, каждый человек имеет огромное влияние, по одному, по два, по три человека вы меняете, а этот человек, в свою очередь, расскажет еще нескольким, так что это такая цепочка событий, цепочка разговоров, и поменяете мнение одного человека, может быть, поменяете косвенные мнения многих. Благодаря этому проекту я вместе с несколькими своими одногруппницами была на открытии нового H&M в Питере, в галерее. И также 23-24 ноября буду тоже показывать этот проект вместе с несколькими одногруппницами на мероприятии Artwork. Как artwork, только через «е». Artwork, не знаю, как правильно произнести, но, в общем, все сильнее убеждаюсь, что люди, занимающиеся экологией, это такая маленький шарик, маленький бабл, который необходимо лопать и как можно больше людей приглашать к себе, потому что на вот этом втором токе, в котором я участвовала, я пересеклась с бывшей студенткой Британской высшей школы дизайна, которая закончила буквально в прошлом году. Обязательно присоединяйтесь, я надеюсь, что вы сможете присоединиться к нашему маленькому комьюнити, и нужно стараться, нужно не сходить с ума, главное, но делать все возможное с нашей стороны, чтобы планете стало лучше. Очень надеюсь, что вам понравилось это видео. Надеюсь, что вы, посмотрев его, возьмете какие-то вещи на заметку и, возможно, начнете менять свою жизнь в более экологичную сторону. Спасибо за просмотр. После того, как начала участвовать в этих токах, я еще успела принять участие в субботнике. Я была волонтером несколько дней назад на субботнике с Дорном и JBL. И надеюсь еще участвовать во многих таких ивентах.